Мы долго-долго ждали и, наконец, дождались. Советовать что-то вам я не хочу. У вас большой, богатый опыт. Вы уже все поняли, все знаете. И чтобы так же продолжалось, и чтобы вы ни в чем не сомневались в жизни, и жили вместе. Душа в душу. Дорогие ребята, я вас поздравляю с вашим днем бракосочетания. Я прекрасно понимаю, что на вашем семейном жизненном пути будет много трудностей, невзгод. Я хотел бы, чтобы их было, конечно, поменьше, и вы, наверное, тоже. Но они будут. Я хотел бы, чтобы и вы преодолевали эти трудности стойко, любили друг друга, уважали, уступали. В принципе, а что еще? Долгой вам жизни семейной, счастья, много детей. Ну и давайте веселиться сегодня. Иди ко мне, и холодно, и смешно мне, как будто снег на дне, и нет его вода, ли слезы, ли не все равно ли? Все ноли равны нулю, нам сказали минуту назад, что завтра не будет. Мы больные люди, мы любили, мы любим, мы будем, но об этом ни слова, ни слова, не повезло вам. Я не верю словам, я не верю словам. Мы безумно счастливы, что это событие состоялось. Мы вас обоих очень-очень любим. Андрея знаем уже давно. И поэтому действительно искренне счастливы, что вы наконец решили как-то более узаконить свои отношения. Это искренне и на самом деле так. Да, так получилось, что у нас есть всего лишь одна звезда, одна дочка. Вот. И к этой дочке наш папа, конечно, всегда хотел иметь сыночка. Он теперь сыночек есть. Уже такой прямо взрослый, его не надо воспитывать. Вот. Он достаточно хорошо воспитан. Вот. Мы это тоже хотим отметить. И реально просто счастливы, что ты тоже стал частью нашей семьи. Мы действительно не готовились, мы знали, что свадьба будет супер креативная, а больше мы не знали ничего. Поэтому у нас нет никаких ни стихов, никаких слов подготовки. Мы просто искренне за вас рады. Мы желаем вам бесконечного, просто просто... Оказывается, этих вселенных просто там и галактик несчитанное множество, как сейчас нам рассказывает телевидение. Мы хотим, чтобы просто столько, даже еще больше у вас было счастья. Именно счастье, любви. И не будем говорить, уступайте друг другу. Мы вас очень-очень любим. Я с тобой, мы ветра, двери, пропасти. Я с тобой, нас не спасти, стой, прости. я с тобой, После нежной жестокости. я с тобой, О-о-о-о-о. я с тобой, Улыбаются улицы. я с тобой, Волны берегу шепота. я с тобой, Наше небо волнуется. я с тобой. Пропади оно, пропада. Па-па-па. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па. Па-па-па-па-па. Па-па-па. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па. Па-па-па-па-па. Я знаю Андрея около 2 лет. Что я могу сказать об этом человеке? Это человек, который не предаст. Это человек, который надежный, который очень профессиональный, который настоящий. Дорогая Женечка, я тебя знаю 1,5 часа. Половина времени, из которого это было сегодня. Пока тебя мейкапили, я тебе скажу честно, ты мне нравишься больше, чем Храпутский. Я тебе сразу говорю.
Вот, ты такая же настоящая, ты такая же надежная, ты очень харизматичная, и ты очень искренняя, и мне это нравится. Я не скажу, что по характеру вы прям капец как отличаетесь. Вы рядышком, вот вы где-то. У вас нету плюса и минуса такого сумасшедшего, да, где есть один человек, который постоянно сходит с ума, а второй мешок. Вы рядом, вы очень гармоничны, и мне это нравится. Дорогая Женя, не знаю, мечтала ли ты о такой регистрации, но я рискну. Я очень хочу тебя кое о чем попросить. Я прекрасно понимаю, что сейчас, когда в ваших паспортах появились штампы, когда вы уже муж и жена, пожалуйста, избегай очень большой проблемы, не становись собственницей. Я тебя очень об этом попрошу, потому что я очень хочу дружить с этим человеком, и здесь половина друзей не дадут соврать. Если еще и этот станет жестким каблучарой, не знаю, чем это закончится, да? Смысл очень простой. Иногда хотя бы его отпускай. Раз в 2 недели ничего плохого не случится, даже если он придет, может быть, чуть-чуть нетрезвый, с непонятными мужскими историями. Нам это очень нужно. Дорогой мой глубоко уважаемый Андрей, вам сегодня будут желать эпическую фразу, и я ее пожелаю первым, потому что мне кажется, что она неправильная. Фраза звучит «уступайте друг другу». Ты помнишь? Дорогой мой друг, чем быстрее ты поймешь, что уступать будешь только ты, тем лучше для всех и лучше для вашей семьи. Не упадет с нас корона, если мы уступим, даже когда она не права. I gotta get myself up off the floor. My head is ringing, but they think I can't take too much more. The crowd is howling like the ocean's pounding roar. My legs are going out, someone up there don't like me. Now my right and my left will decide, done with this bump, take and die. Now my eyes may be swollen with bright books and tears, but I see salvation tonight in the left and the right. Call me Kid Champ or Lefty, Bowery Kid to the core. Fast cars and hipster movie stars, I ain't got none of that anymore. Now I'm down in the 7th. In the 8th, my ribs are sore. In the 9th, I'm staggering. Someone up there don't like me. Now my right and my left will decide, 'cause you're done with this bump, take and dive. Now my eyes may be swollen with bright books and tears, but I see salvation tonight in the left and the right. It's a one-way ticket. It's my money showing me the door. Back on the ropes now. Someone up there don't like me anymore. When the crowd goes silent, one thing that I know for sure, knock me down one time, I'll be coming back for more. For more, buddy. Now my right and my left will decide,
Знаете, мы на самом деле потратили очень много на подготовку всего этого. Возможно, это все выглядит достаточно просто и легко, не знаем. Но сегодня утром, проснувшись, практически не спав, мы сели на быстрый, буквально 2-минутный завтрак и задали друг другу вопрос. Ты волнуешься? А ты? Ты переживаешь? А ты? Ты сомневаешься? А ты? И мы понимали, что мы не переживаем, мы не волнуемся. Мы уже 4 года вместе, и это константа, это просто факт. И ничего в нашей жизни уже не изменится больше никогда, мы будем всегда вместе. И мы только понимали о том, что мы переживаем, волнуемся, понравится ли этот праздник вам. И мы весь вечер ждали от вас эмоций, настроения, крика, шума, аплодисментов, улыбок. И на самом деле весь ответ наших каких-то вопросов и сомнений вот в эту секунду. Если вы шумите, если вы кричите, если вы улыбаетесь, если вы аплодируете сейчас, значит, все то, что мы делали, это правда круто, и мы счастливы так, насколько шумно вы сейчас делаете. Среди нас здесь, в этом зале, в огромном зале, малое количество людей, потому что каждый из вас нам близок и дорог. Каждый из вас нам просто вот в этой жизни нам не хватит его. Каждый из вас часть нас. Спасибо большое, что вы смогли, я не знаю, отпроситься от работы, уехать из другой страны и просто нарушить все свои планы для того, чтобы оказаться рядом с нами. Правда. Наша жизнь — это мы вдвоем, но помимо нас есть вы. Спасибо, что вы с нами. Это... Вас любим, ура! Ура! Это самый охрененный праздник! Ура!